Русская литература познала немало великих поэтов, воспевших красоту родной природы. И особое место занимает Афанасий Афанасьевич Фет, поэт, ценитель чистого искусства, показавший важность каждого явления природы, каждого мгновения жизни. Творчество Фета пропитано любовью к природе. В каждом слове мы можем почувствовать трепетное отношение поэта к ее красоте. Для того, чтобы люди радовались жизни, научились видеть красоту и ценили каждое мгновение, природа подарила нам цветы, нежные, ароматные, беззащитные и наполненные легкостью тонких лепестков. Цветы дарят нам положительные эмоции в любую погоду и время года. Цветы — это глаза природы. Каждый раз, когда мы видим гордые лилии или царственные розы, не можем не удивляться, какими роскошными могут быть растения, какие они разные и по-своему прекрасные, яркостью цвета, элегантностью бутонов и чудом распускающихся лепестков. Цветы — это лучший подарок и изысканный комплимент. Разрешите подарить вам цветы. С полей несется голос стада, в кустах малиновки звенят. Из побелевших яблонь сада струится сладкий аромат. Цветы глядят с тоской влюбленной, безгрешно чисты, как весна, роняет с пылью благовонной кустов румяных семена. Сестра цветов, подруга розы, очами в очи мне взгляни, навей живительные грезы и в сердце песню зарони. Слышится легкий серебряный звон над ковром из полевых цветов. Слышите? Это от легкого ветерка звенят колокольчики. Колокольчик. Ночь нема, как дух бесплотный, теплый воздух онемел, но как будто мимолетный колокольчик прозвенел. То ли это, что мешает вдалеке лесному сну и, качаясь, набегает на ночную тишину? Или это чуть заметный в цветнике моем и днем узкодонный, разноцветный на тычинке под окном? Белые ландыши, скрытые огромными сочно-зелеными листами, появляются уже в начале мая. Это самые долгожданные весенние цветы. О, первый ландыш, из-под снега ты просишь солнечных лучей. Какая девственная нега душистой чистоте твоей! Как первый луч весенний ярок, какие в нем не сходят сны! Как ты пленителен, подарок, воспламеняющий весны! Так дева юная вздыхает, о чем неясно ей самой. И робкий вздох благоухает избытком жизни молодой. Ее красоту, совершенство формы и дивный аромат воспевали поэты, они слагали легенды. Кто она? Царица цветов. В ней объединенная красота и слава, печаль и мученичество, любовь и ненависть, всепрощение и гордость. Осенняя роза. Осыпал лес свои вершины, сад обнажил свое чело, дохнул сентябрь и георгины, дыханием ночи обожгло. Но в дуновении мороза между погибшими одна, лишь ты одна, царица роза, благоуханна и пышна. Назло жестоким испытанием и злобе гаснущего дня ты очертанием и дыханием весною веешь на меня. Каждый цветок – это украшение нашей жизни. Из цветов мы соберем прекрасный букет и сплетем роскошный венок. Свеж и душист твой роскошный венок, всех в нем цветов благовония слышны. Кудри твои так обильны и пышны, свеж и душист твой роскошный венок.